Девять утра в Украине вы смотрите новости на Бтб. Здравствуйте. Шесть украинских военных погибли на Донбассе, и девять получили ранения. Как сообщают в пресс-центре АТО, за минувшие сутки боевики обстреляли украинские позиции 39 раз, дважды штурмовали. Наиболее сложная ситуация в районе трасса Бахмутка. Ночью и вечером боевики неоднократно открывали огонь из градов по украинским подразделениям вблизи Крымского, Трюхезбинки и счастья в Луганской области. А также обстреливали из артиллерии наших бойцов вблизи Чернухи на Миуса. Атаковали террористы и позиции сил АТО в районе. В районе Донецкого аэропорта. В районе Путиловской развязки украинские военные из артиллерии атаковали бандитскую группировку «Спарта». Уничтожено 23 террориста, еще 27 получили ранения. Среди них главарь боевиков «Моторола». Во время обстрела террористов села то использовали высокоточное оружие. В Украину на подконтрольные боевикам территории вошел очередной, седьмой гумконвой из России. Колонна грузовиков привезла только боеприпасы. Об этом в эфире одного из телеканалов сообщил глава департамента массовых коммуникаций Луганской облгосадминистрации Ярослав Галас. Он отметил, что возросшую активность сепаратистов связывают именно с прибывшим гумконвоем. По словам очевидцев, из автомобиля разгрузили ящики с патронами, минами и снарядами. Никаких медикаментов, продуктов, теплых вещей там не было, сказал Ярослав Галас. В то же время в МЧС России сообщили, что 16 ноября в Луганск прибыли 20 машин с более чем сотней тонн гуманитарного груза. Украина получила гарантии того, что Словакия обеспечит поставки реверсного газа. Об этом сообщил президент Петр Порошенко по итогам встречи со своим словацким коллегой Андреем Киско в Братиславе. Реверс газа в Украину будет продолжен, несмотря на уменьшение поставок ресурса из России, заверил словацкий президент. А Киев, в свою очередь, планирует создать хаб с привлечением Словакии, Польши и Венгрии для того, чтобы газовый вопрос больше не являлся средством политического давления. Петр Порошенко подчеркнул, что ЕС должен активно участвовать в этих процессах, ведь речь идет об энергетической безопасности всей Европы. Мы очень благодарны Словакии за то, что в тяжелые времена Словакия стала рядом с нами и обеспечила диверсификацию энергоснабжения газа в Украину. Мы договорились о создании рабочей группы, чтобы уже в короткое время проработать вопрос дополнительных интерконнекторов, которые сделают эту энергетическую независимость еще крепче. В Братиславе Петр Порошенко принял участие в заседании лидеров Вышеградской четверки, президентов Польши, Чехии, Венгрии, Словакии. На встрече договорились о новом формате сотрудничества, в частности, о налаживании постоянного взаимодействия на уровне министров иностранных дел и обороны. Президент Украины поблагодарил своих коллег за солидарность с нашей страной, твердую и четкую позицию в вопросах безопасности и энергетики, которые были главными на встрече. Мы выдаем нашу войну за независимость. Нашу войну... Мы ведем нашу войну за независимость, нашу войну за суверенитет, нашу войну за территориальную целостность, за демократию, волю и свободу. И те сообщения, и ту поддержку, которую сегодня Украина получила в Братиславе во время встречи с главами стран Вышеградской группы, очень необходимо для нас. Я оцениваю эту встречу как чрезвычайно успешную. Я кончу «потребное и необходимо для нас». Я оцениваю эту встречу как надзвичайно успешную. Президенты Украины и Польши скоординировали позиции перед заседанием Совета Европы на уровне министров иностранных дел. На встречу в Братиславе Петр Порошенко и Бронислав Комаровский разработали совместные и согласованные шаги до конца года. В частности, 20 ноября они проведут совместный визит в Молдову, чтобы поддержать евроинтеграционные устремления Кишинева. Между тем, Бронислав Комаровский заявил, что страны Вышеградской четверки четко понимают важность помощи Украине в приближении к ЕС. Мы говорим о поддержке Украины в ее интеграции в европейский мир. Мы должны быть солидарны с Украиной в ее противостоянии российской агрессии, потому что Украина действительно движется в европейское сообщество, а мы – часть этого сообщества. Поэтому очень важно поддерживать единство и солидарность Вышеградской группы. И сегодня Совет ЕС по иностранным делам обсудит ситуацию в Украине. В срочном заседании примет участие министр иностранных дел Украины Павел Климкин. Перед началом глава МИД Украины и верховный представитель ЕС по иностранным делам и политике безопасности Федерика Магерини подпишет соглашение между Украиной и Евросоюзом о статусе консультативной миссии Европейского Союза по реформированию сектора гражданской безопасности нашей страны. Европа будет применять экономические санкции к России до тех пор, пока это будет необходимо. Такое заявление сделала Ангела Меркель. Канцлера Германии пригласили прочитать лекцию в одном из австралийских университетов. По ее словам, полного согласия относительно дальнейших санкций в Евросоюзе пока нет, но многие страны готовы ужесточить меры, если ситуация в Украине будет ухудшаться. Россия нарушает территориальную целостность и суверенитет Украины как государства. Соседнюю страну Москва определяет как сферу своего влияния. После ужасов двух мировых войн и конца Холодной войны оспаривается весь европейский мирный порядок. Россия пользуется своим влиянием, чтобы дестабилизировать ситуацию в Донецке и Луганске. Но в Брисбене в эти выходные прошел саммит стран Большой Двадцатки, где свое негативное отношение к Владимиру Путину высказали практически все лидеры мировых держав. Президент США Барак Обама назвал действия России в Украине угрозой всему миру и поставил их в один ряд с Эболой. А канцлер Германии Ангела Меркель поддержала введение более жестких санкций в отношении Российской Федерации. Кроме этого, Штаты, Япония и Австралия заявили, что объединяются в борьбе против России. Как поддерживают Украину лидеры мировых держав, смотрите в нашем сюжете. Центральной темой саммита «Большой двадцатки» в Брисбене ожидаемо оказалась Украина. Лидеры мировых держав намеревались обсудить экономические проблемы, потепление климата и другие глобальные вопросы. Но ситуация в нашей стране так или иначе продолжает оставаться на сегодня самым болезненным вопросом. Главный виновник возникших проблем, президент Владимир Путин, чуть ли не впервые за всю историю своего пребывания у власти был подвергнут настоящей обструкции. Австралия еще до саммита предупреждала российского лидера о том, что его будет ждать не самый теплый прием. Так и случилось. В аэропорту то главу Российской Федерации встретили третьестепенные лица. Премьер-министр Канады Стивен Харпер, подавая руку Путину, посоветовал тому убраться из Украины. Не менее ледяной прием оказали ему и другие лидеры стран. Путин всячески пытался держать фасон. Ситуация в целом, на мой взгляд, имеет хорошие перспективы к урегулированию, как это не покажется странным, но все-таки созданы структуры с обеих сторон, которые могли бы с большей ответственностью решать стоящие перед ними задачи, имея в виду прежде всего интересы людей, которые проживают на всей территории Украины и на Юго-Востоке. Тем не менее, выступление Путина не произвело на собравшихся должного впечатления. Президент США Барак Обама подтвердил намерение вести в отношении России жесткую линию. На данный момент мы видим, что наши санкции действуют очень хорошо. У нас сохраняются возможности, и наши команды постоянно следят за механизмами, чтобы применить дополнительное давление, если нужно. К скорейшему решению украинского кризиса призвал также президент Франции Франсуа Алан. Прежде всего, это проблема Украины. Это проблема отношений между Украиной и Россией. Это проблема между Россией и Европой, между Россией и миром. Со всеми этими санкциями и со всей атмосферой, включая этот саммит двадцатки, где проблема Украины не обсуждалась во время пленарных сессий, а только упоминалась между дискуссиями, которые проводили за кулисами правительства и главы государств. Так что, если мы хотим открыть новую главу или закрыть то, что есть сейчас, мы должны решить украинский кризис. В итоге, великому и ужасному Владимиру Путину пришлось не только отзавтракать практически в одиночестве. На общем так называемом семейном фото его поставили в самый дальний угол. Президент России покинул саммит досрочно, сославшись на плотный график работы. А лидеры «Большой двадцатки» собрались на прощальный обед, где подписали семейное фото, уже без Путина, и провели закулисную встречу о противодействии России. Кроме президента США Барака Обамы, выступившего инициатором встречи, в ней также приняли участие президент Франции Франсуа Олланд, британский премьер Дэвид Кэмерон, канцлер ФРГ Ангела Меркель, главы правительства Италии и Испании Матео Ренци и Мариано Рахой, председатель Европейского совета Херман Ван Ромпей и глава Европейской комиссии Жан-Клод Юнкер. На месте крушения малазийского Боинга в Донецкой области найдены новые останки. Это подтвердили в ОБСЕ. Напомню, вчера голландские специалисты начали сбор обломков лайнера, разбитого террористами на востоке Украины в июле этого года. На его борту было 298 людей, в основном из Нидерландов, Австралии и Малайзии. Все они погибли. Только теперь сепаратисты позволили специалистам из Амстердама забрать остатки самолета и еще раз обыскать место аварии. Сразу в 13 жилых домах Москвы за скачка давления газа в магистралях произошли крупные пожары. Серьезно пострадали 13 квартир. Лишь по счастливой случайности обошлось без жертв. Один пострадавший попал в больницу с ожогами. Более 600 человек были срочно эвакуированы. По словам жильцов, они даже не поняли, что произошло. Из плит вдруг начали бить огненные фонтаны, из-за чего вспихивала мебель и стены. Мама была дома, готовила на газовой плите. И огонь маленький был. И потом резко, большая вспышка, как столб поднялся, газ, она пыталась тушить. Водой он разгорался. Вспыхнуло все вот это. Я пытался как-то тушить тоже. Все в пламя, по всей плите, все разошлось. Я пытался тушить, вот видите мозоли, волдыри вот вылезли. Во время отборочного матча по футболу между Австрией и Россией часть трибун Венского стадиона раскрасили в цвета украинского флага. Кроме того, болельщики Австрии освистали гимн России. Эпизод с трибунами российские телеканалы не показали, но теперь видео появилось в интернете. Напомним, россияне проиграли австрийцев в отборочном цикле Евро 2016 со счетом 1-0. На этом у меня пока вся информация. До встречи уже меньше, чем через час.